3 та 4 жовтня в рамках проєкту Довіра та діалог як запорука розвитку громади, організація театр для діалогу провела семінар з форум театру у місті Ірпінь. Результатом стала форум-вистава під назвою Будемо жити. Як у постановці мова йде про проблеми, які виявилися спільними як для переселенців, так і для місцевих жителів. Під час вистави глядачі активно брали участь у зміні сюжетної лінії, яке передбачено форматом форум театру. Мне очень понравилось именно то, что э, ты не просто выходишь и говоришь какую-то зауч, заученную речь, вот да, выходишь, там ты прочитал сценарий, выходишь его говоришь. Сам зритель может выйти на сцену с тобой пообщаться, а ты придумываешь что-то новое, что ему ответить, что ему сказать. Именно э, формат вот этого диалога мне очень понравился. Э, вы откуда? Вы местная, приезжая? А... А, вы переселились? Да да? да, да. Ну, к сожалению, мы не можем тогда предложить вам эту удобность а, и почему? перспективу. Ну, почему вы понимаете, наша фирма не может рисковать? своим положением, потому что вы сегодня здесь, завтра можете все оставить и уехать к себе домой. Подождите, посмотрите, есть здесь справка переселенца? Есть. Я посмотрите, да, то я здесь -то. уже больше года живу, поэтому не, ну, я понятно. никуда не собираюсь уезжать, понимаете? Да. Мы не можем рисковать. Все, понятно. Все, спасибо вам, до свидания. Все. Добрый. Дело в том, что мы не можем с вами подписать контракт. И а, руководство фирмы не приняло решение не подписывать контракт с людьми, которые приехали с зоны А может вы, может быть, через а некоторое время... А вы знаете товарищ Шокин? Ну, это прокуратура. И вы знаете, что ваши действия подпадают под статью уголовного вот. кодекса. Противодействие трудовой деятельности человека. Проблема в том, что мы не знаем, вы, ну, как бы всех своих прав. То есть нам вот нам вот, знаешь как бы нам ну, там говорят нет мы говорим ну нет ладно да ну как бы я приду через две недели. А например вот вчера а, ну как бы но, ну да вот вчера хочется, был ну, вот, мужчина и вот он стал говорить а, ну то есть а, ну как бы есть статья вот такая-то да ну то есть как бы вы должны ну, ну, даже как бы не то, что вы должны, а ну что, ну да, ну, то есть у меня есть права. Мне очень понравилось. Для меня это вообще что-то новое. Я вообще никогда не принимала участие ни в театре, вообще нигде. Как бы. Конечно, это новое для нас, потому что в жизни мы не играем, в жизни мы просто живем. А здесь мы постарались и проиграть то, что с нами происходит в реальной жизни. Конечно, это новое ощущение я поняла, что я очень много своего времени трачу на какие-то абсолютно ненужные мне вещи, то есть за это время я бы могла что-то полезное сделать. То есть...